Называется «Решка». Словами тяжко, получатся нелюбыми. Мне страшно нужно, чтобы меня любили. Не чтобы рыдали, мучились и страдали, а чтобы где-то пели и где-то ждали. Не чтобы меня, кляня и закон, бросались. Не чтобы писали, а чтобы со мною спасались от страшного сна, от горести и от боли, от ссоры с собою, от чьей-то чужой любови. Я слабых утешу, бальзам нацежу раним. Мне страшно нужно, чтобы меня хранили, хвалили за дело, ругали бы за обновки, чтоб рядом со мной стояли на остановке. Не чтобы бледнели, видя меня не стень, не чтобы в постели, ведь я же не о постели, не чтоб меня пластали на покрывали, а чтобы со мною яблоки воровали. Храни меня, славный Бог, от любой печали. Мне страшно нужно, чтобы меня встречали с работы, чтоб на ночь ласково целовали, чтоб рано утром дверь за мной закрывали. Я вряд ли стану лучше и исправлю что-то. Я вряд ли буду готовить, стирать и штопать. Я буду бояться мышей, темноты и крови. Но если нас поймают, то я прикрою. Господь придумал летать воробью, оленю придумал бежать, огню пожирать поленья, сосне расти, вцепляясь корнями в землю, змее ползти, хвостом раздвигая зелень, меня хорошими снами служить твоими, хранить твое имя, красивое твое имя. Я знаю это, не знаю только, зачем мне такое простое это предназначение. Я выйду из дома, руки в карманы суну. Мороз рисует на лужах смешной рисунок. Распахнуто утро створками голубыми. И мне так нужно, чтобы меня любили. Mm-hmm.